эта насадка Dyson взорвала уже просто весь интернет, но цена его 50 тысяч. Извините, а кто столько зарабатывает, чтобы покупать такие фены? Но я нашла для вас аналог, который в 30 раз дешевле. Я очень искала фен именно с этой насадкой, потому что у других аналогов Dyson она не представлена. Смотрим, как она в действии. Вы только посмотрите, весь пух убрался. Офигеть, а эта сторона, вот, смотрите, она осталась такой же. Что? Я не понимаю, зачем переплачивать, если у него абсолютно такие же функции, как у Dyson за 50 тысяч. Артикул на него оставлю в описании.